все стоящие, дай им поверить, дай им покаяться в Иисуса Христа, дай им принять Тебя как Спасителя и больше не решить. По моему каждому здесь, Господи, по моему каждому немощному, Господи, дай каждому здесь зависит от Тебя, чтобы каждая душа была спасена, как хочется с ними со всеми и обниматься и радоваться. Называться мы христиане, и мы называемся, мы взяли его время. Мы, как знаете, чтобы нас понимали, мы в какой-то футбольной команде. Знаете, есть футбольная команда, и есть правила, есть инструкция, как правильно себя вести для того, чтобы не нарушать, есть тренировки, все. Тебя взяли, тебя купили, как футбольного, какого-то, кто футбол смотрит. Я думаю, все, да. Футбол футболистов продают по 200 миллионов долларов, представьте. И если его уже купили, то он уже должен исполнять правила этого клуба. Даже в нашей жизни, друзья, Иисус... Иисус, Христос, друзья, нас так же самое выкупил своей жертвой, отдал себя самого для того, чтобы мы имели эту вечную жизнь. И тогда ты возьмешь иго его, друзья, и идешь по его следам и дальше. И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. И найдете покой душам вашим. Кроток и смирен сердцем, друзья. Вы помните, апостол Петр, когда увидел Иисус Христос, шел по воде. И он говорит, Господи, а можно я говорит, приду? Иисус говорит, иди. И он пошел. И что он? Он усомнился. Он усомнился, друзья, и он упал. Я ушла, потому что ты со мной, твой жезл, твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил передо мной трапезу иду врагов моих. Так благо симилость, это сопровождает меня, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Какой это псалом? Да что же это такое? Что это за ученики у меня? Одни а двоечники. Нет, это это, это вес! А потом... Я не китал. Это вес. Да, да, да что, это что такое ученики? Больше! Для того, чтобы жить во Христе, когда ты уже примирился с Богом, вот эта инструкция, друзья, это Библия, как нам правильно жить. И многие люди, друзья, которые читают Библию, но они, друзья, никогда в нее не вникают. Эта Библия просто не растворяется в сердце. Просто Библия, она должна раствориться в сердце. Ко мне все измученные, обремененные, и я успокою вас возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и сердцем, сердце, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое и благо и бремя мое легко. Аминь. Из за себя Я не буду за вас давать. Я буду, знаете, за что давать отчет. За то, что как я уверовал, и я должен исполнить повеление. А какое повеление в Библии написано на христиане? Кто а не прийти, скажет? заповеди мои, и поведи, О, молодец. Проповедовать, друзья. Было такое в жизни? У каждого человека это есть по несколько раз правильно где-то услышать, поступить для того, чтобы в дальнейшем потом была жизнь себя нормально, сделать правильный выбор. И во мной с ним спрашиваю, что в старости, я позади мне на 40 лет, я бы не выбрал бы эту жизнь, я бы выбрал ту, которая была возможность в то время, но я отказалась или отказался, да, из-за того, что Бог и теплоте у меня больше надо мной руководил. Как он функционирует? как желудок функционирует, как кровь у нас идет, как у нас очищается печень. как это все так уникально. Уникально это все дело, потому что он написано в слове Божьего, друзья. Человек это венец. Венец Бога, венец, представьте, это мы венец Бога. Но посмотреть на нашу сейчас жизнь. Ну так, сегодня у нас 21 квітня. вот у нас кульбабки. Повискакували вже тепло, весна, квітень. Слава Христу за таку гарну нагоду вийти, благовістити людям, які сьогодні потребують допомоги, і дати їжі. Це все корми Господь. Він благословляє, слава Богу. Ага. Добре, добре. Зараз будет проповедь, потом будем раздавать еду, будем раздавать леки, стрижка будет. А -а -а. Слава Богу.